Всем привет, с вами Катя, это мой мини-влог. Я почему снимаю его сейчас, потому что сегодня реально классное событие, это День России, Так что сегодня к 8 часам пойду в город, я уже сегодня ходила в город и купила себе наушники. Сейчас вам их покажу. В общем, вот так. На самом деле здесь они вот такие вот желтые, да? Вот такие вот классные. Стоит всего 300 рублей, так что нормально. Вот такие, да вот. Хорошо работают. Здесь есть еще плюс микрофон, то, что меня радует. Еще он такой, знаете, типа детской формы, а мне это тоже очень нравится. И сам провод. Сам провод, он такой, знаете, салатовый и черные оттенки. Есть тут вот так вот. Всего 300 рублей. Если вы хотите рум-тур моего дома, я покажу его. Возможно, это не факт, но знаете что? Да-да-да. Я переезжаю в Коломну, то есть это ближе к Москве. А теперь... И, кстати, подписывайтесь на мой инстаграм. Следите за моей жизнью, я там иногда провожу трансы, выкладываю истории и, конечно же, фотографии. Так что ссылка в описании, подписывайтесь. Встретимся в городе.